Майфун. Всем привет, ребята. Сейчас в данный момент иду из большого, ну побольше, который большой поселок, и вокруг него маленькие поселки. И сейчас покажу вам, в каком домике, ну, пару дней этих, который здесь находился и жил. Все, всем приятного просмотра. Открываем вертушечку. Свет я уже, ребята, включил. Там видели рубильник. Свет здесь есть. Так, чё, подождите, а тут как-нибудь сейчас потыкаем. Во, и здесь есть свет. Так, что есть? Здесь дата 2002 год. Видно, наверное, да? Тут, в принципе, стандартно все стоит. Веники вон заготовлены, висят. Вот еще веники. Но здесь видите, да, как бы, что банька ее сильно-то и не утепленная. Она сама баня с бруса. Так, вот газеты. Давайте просто достанем первую попавшуюся. Там у них целая куча. Так, чтобы было видно. Так, народная власть. Вот, 14-10. Ну, может, это просто старый, конечно, на разжижку, я не знаю. Спорить не буду. Просто вам показываю, что потом, потому что мне многие говорят тут по дом-сирота, который там мне пишут, что вот, типа, дом на продаже стоит, почему так чисто. Да я откуда знаю, ребят, бабушка мне сказала, вот, там, может быть, я не спрашивал, может, кто-то за той бабушкой ухаживал. Вот, и это, какой-нибудь мужичок там, какой-нибудь, ну, жил там, я не знаю, старикашка еще какой-нибудь, кто-то ухаживал или еще что-то. Вот поэтому, может быть, там эта куртка или что там, дубленка, я говорю, не смотрел. Вот меня, как говорится, пытаются уличить, знаете, в чем? В том, что, типа, как объяснить-то, что я шоркаюсь, да, по каким-то там этим, ну, шифонерам, по всему такому. Вот, а заметили, да, просто, что я приоткрываю их и этот, как его сказать там, приоткрыл и закрыл, то есть показал, что там есть. Вот. А уже вы, вот понимаете, те люди, которые вот это все пишут, и именно вот вы, походу, я не то, что там хочу что-то плохо сказать, а то, что вот те люди, которые пишут, вы, наверное, скорее всего, и завидуете, что вот там что-то нашел, начинаете вот эти мелочи какие-то разглядывать, цепляться там к чему-то или еще что-то. Вот, то есть у меня нету склонности к воровству, я пришел, показал и все, и ушел. Вот этот веник сейчас я уберу, просто специально вам показал, ну, до этого, наверное, я не знаю, до этого или после этого, ну, момента, как говорится, когда баню вот сниму, вот, это покажу, я в ней уже парился, то есть вот одеяло подкладывал, потому что 5-я точка горела, чтобы подтопил хорошо, вот, и как бы это, как объяснить-то, оставил, еще не убрал, чтобы показать, вот, я в ней купался, вот, купался, вот еще, ну, чуть-чуть ледок есть, вот он. Блин, не видно. Сейчас покажу, подождите. Вот ледок тоненький, что вот он еще не замерз. На улице, я не знаю, градусов 5, может, мороза буквально. Так, давайте сразу вот при вас и уберу это все, чтобы потом вопросов не было, что, блин, пришел там кому-то в чей-то дом, напарился, накочегарился и типа это... Типа, короче, еще и не убрал за собой. Я как бы это делаю всегда, но первый раз я в жизни это самое где-то в какой-то заброшенной бане, ну, купался. Вот, и там как бы ночевал. Ну, ночевал-то я то в бане, вообще-то я топил баню, но там общественная баня была, та конкретно заброшенная, она будет попозже. Я хотел наперед, но тут получилось, что я поехал на север и
блин, у меня уже ребята многие просят, биохимический завод я снимал. Ну там в основном руины. Вот, и как бы, блин, наверное, сейчас север выложу. Вот, и потом уже выложу уже БХЗ, наверное. И ту баню, где я ночевал, там тоже в парной ночевал. Ну, не суть важно. Ладно, все, ребят, сейчас вот это одеяло, ну, аккуратно сверну, положу, то есть выключу камеру и пойдем это самое в домик обратно уже это самое затапливать камин. То холодно и уже отдыхать сегодня, наверное, буду. Все на вертушечках, как обычно, на севере. Так, ну что, ребят, с чего начнем? Здесь куртки. Роснефть. Ну, на севере тут везде Роснефть. Потом какое-то еще бурение. Короче, видимо, семья здесь жила, потому что вот женская. Ну, это, наверное, на вахту ездил мужчина. Так, дверь. Блин, сейчас, подождите. Я думаю, видно, да, он этот просвечивается. Это как верандочка. Сам домик тут более-менее покапитальнее сделан. То есть еще и штукатурочкой обделан. Так. Заштукатурен. Так, что тут? Листва. Ну, видимо, щели. Здесь вот снежок даже немножко видно. Так. Ну, думаю, я не знаю, интересно будет, нет. Эти Тони приманки для спиннинга. Полотенца. Что тут еще? Кроссовки. О, какашки мышиные. Значит, наверное, мышки здесь есть. Бегают. Ну, здесь дворовая утварь. Лопаты. И всякое такое, что... Так. Стаканчики одноразовые. Ладно, пойдемте в сам домик. Так, о, лесенка даже, какой-то типа второй этаж, что ли, хотя я там заметил, может, как на чердак выход. Так, что тут, полочки. Так, здесь что ж, идем, лампочка моргает. Так, главный рубильник. О, да будет свет, сказал электрика. А, вот, заморгала теперь лампочка. Так, ребят, ну что, с чего начнем? Вот общий вид домика. Покажу. Фонарик не буду выключать, так, наверное, посветлее, чтобы в уголок где-нибудь заглянем, чтобы светлее было. Давайте, как бы говорится, традицию не будем нарушать. Начнем. Вот вход слева направо обычно всегда все показываю. И начнем с холодильника. Сковородки, отвертки, какая-то штука резиновая, какой-то что-то непонятно, что как кулер, что ли, какой-то. Та-дам! Нифига себе! Клондайк! Везде по чуть-чуть. Так, еще. Так, чтобы не было рекламы, короче, это грибы-шампиньоны. Вот. Видно, да? Проржавевшая уж какая-то банка. Так, смотрим. Дата получается 01.04.2011 года изготовлена и срок годности 01.04.2014 года. Думаю, всем видно, да? И никто не станет хранить
просроченные эти продукты. Ой. Так, соль. Соль, я не знаю, у соли вообще есть срок годности? Скомкалась вся уже. Так, не знаю, видно, нет. 15.06.11. Так, что еще? Тут что-то непонятно, то ли это какие-то какашки, то ли какие-то семечки. Вот, почему не в холодильнике что-то делать, непонятно. Ладно. Что, я шоркаться, ребята, сильно не буду. Так вот, приподниму, покажу. Какая-то детская коляска. Что тут? Ну, обувь какая-то даже новая. Это, короче, ребята, видимо, выдавали, когда... То есть это, ну, спецобувь, резиновые сапоги. Вот, ну, новые. Что тут? Пылесос. Насос. Ну, так, ну что, дальше смотрим. Нет. Так, сейчас беру. Мне даже рыскать не надо. Дата. Югорская какая-то. Так. Югорское образование. 22 мая 2008 года. Смотрим дальше. Стол. Ну, кастрюля тоже уже подзацвело, что-то там чуть внутри. Так, что здесь? Что здесь? Ну, коробки какие-то пустые. Это я. Лицо не прячу. Всем привет. Вот. Что-то тоже какие-то сапоги. Это какой-то плащ. Подушечки. Что тут еще? Так, ну здесь обычная кухонная утварь. Ну, видимо, что не нужно. Наверное, пенсионеры. Северяне уехали. Где-нибудь домик купили уже на юге. Ну, обычно на юг уезжают. На юге, наверное, купили домик, уехали. Возможно, может, он приезжают когда-то сюда. Ну, не знаю, короче. Видел дядьку здесь. Живет недалеко. Сказал, говорит, уже, ну, сколько-то лет там. 4, 3. Не видел никого. Вот, в принципе, я в этом домике и останусь ночевать. Ну, тут сколько, пару деньков буду. Здесь я останусь. Почему? Потому что, я не знаю, вы обратили внимание, нет, и раньше в видео я говорил, что я хотел бы и мечтаю посидеть у каминчика. Сейчас запалю, затоплю и как бы буду отдыхать, стол отодвину. Так, что, давайте посмотрим, что там на лестнике, там на втором этаже. Пыль, ребят, присутствует, чтоб не говорили. Блин, тюкнулся головехой. Так, ой. Ну здесь он маленький, да. Здесь просто вот, ну как обычно, все такое, что не нужно, то и лежит. Так вот, от трубы надо отодвинуть, что буду топить, чтобы ничего не загорелось. Ух ты, там вон даже видно, да, пчелиные эти штуки. Вот, веников много. Ну, короче, вон вся роба тут висит, лежит и все такое. Ну все, пошлите, затопим баньку. Ой, баньку. Ну и баньку, да. И этот каминчик. Побалдеем. Будем отдыхать. Вот еще Космополитен Югры. Так, все, фонарик, наверное, выключу. Рассмотрели все, домик небольшой. Вот. И сейчас стол отодвину. Ну, я выключу камеру. Кстати, ребята, сейчас
разверну камеру. Кстати, ребята, хотел... Пар идет. Ну, я говорю, на улице не очень холодно, я не знаю. Там -1, может быть, чуть ли не 0. Короче, на улице тепло. Вот. Сейчас, значит, затоплю камин. Этот камин, дрова, и хочу, знаете, что попробовать. Ни раз не разжигал так, как говорится, как объяснить, шкурку там, ну, многие там, типа, выживальщики, там, потом просто решил приколоться тоже эту нашкрябую. У меня этот, типа, кремний есть, и попробую просто вот с этих состружек именно разжечь спички. Соответственно, всегда у меня с собой эти тампоны, эти круглые ваточки, вот эти вот девушки вытирают, я их просто воском пропитал, ну и всяких разных спичек, зажигалок, всегда все куча, но просто попробовать, вдруг мало ли вот так вот окажется, что вот так вот, и как бы это, хочу просто попробовать. Так, ну что, попробуем. Ой, блин, а как что это делается-то? Непонятно. Так. Ух ты, блин, прямо аж, знаете, как многие там это, типа, круто там, марашина какая-то дорогая. Для меня, блин, я не знаю, прям аж сердечко трепещет. Попробовать, ну, камин, что вроде печка, да, обычная, типа. А это для меня, как бы, ну, не знаю, мне вот прикольно именно у каминчика посидеть. Ножичек возьму. Так, как они там делали-то? Сейчас бы еще вспомнить все это дело. Так. Вот это вот все чепухнем мелкую соберем. Все стружечки маленькие. Так, ну что, будем пробовать. Я, кстати, его новый заказал, но еще им не пользовался. И как им вообще пользоваться, я еще даже... О, нифига себе. Чиркает. О, ну нифига себе. Крутяво. И правда работает. Заработала! Так, ладно. Я думаю, вам будет видно. Я думал, это все сказки. Блин, я реально аж офигел, что оно загорелось. Ты реально думал, что это сказки. Так, ладно, видно, да, что распалил. Сейчас гляну, подвину, чтобы он прям все было видно. Вот так вот поближе поставлю. Вот так вот. Или вот так. Нет, наверное, вот так. Вот так. Вот, отлично, думаю, все видно. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Так. Во, все. Закрываем. Вот. Кайфун, майфун. Ну вот, ребята, и посмотрели домик, баньку. Кому понравилось видео, ставьте лайки.
Не забывайте подписываться. Внизу, как обычно, фотографии сделаю. Ну, камина там так немножко сделаю фотографии. Ссылки в описании. Не забывайте колокольчик ставить. Всем пока. До новых встреч.